Вон бабочка крылами о стекло стучит, пытается войти. Но кто я, человек, в ее пути столь незаметен? Счастье обрести откроешь форточку, а здесь разбег, пленительная красота и бабочки крыла. И некто вдруг мне подсказал: закрой окно, мой друг, иначе красотою опален ты станешь бабочкой в окне всея времен на переходном смысле бытия. Вот мотылек парит, твоя семья, а бабочка, она вершила суд. Пыльца ее парит, крыла несут тебя куда-то за окно. Сейчас, и в этом весь рассказ. Из бездны связь.